Дорогие друзья, меня зовут Аман, и я живу в Индонезии. Моя страна это Коморские островов. Как я сказал, я сделал эти видео для говорить просто язык русского, пока я говорю хорошо на этот язык. И вот, добро пожаловать в мой канал, если мы хотим учиться, мы совершаем ошибки. Э, Как я сказал, я сделал это видео для сделать курсы, но я сделаю это видео для говорить язык русский и повторю мои уроки. И вот я уверен, что я сделаю большие ошибки, но напишите мне на комментариях. И тоже сказать мне, где моя прогрессия, или тоже где моя ошибки. И вот, вот у меня дебютант на этот язык. У меня дебютант на этот язык. У меня niveau A1-3, A1-3. И вот это почему я сделаю, это почему я сделаю ошибки. И вот сегодня у меня нет так много, что можно сказать, но я хочу сказать, как я сделал для повторю моя язык русского, для изучаю язык русского. И вот у меня три методы. И вот привой метод. Это я пускаю на интернет видео уроки на русский язык. Уроки на русский язык об алфавит русский, об грамматикальня, об вокабуляр и так далее. И вот когда я найти это курсы, я писаю на тетрадь. Я писаю на тетрадь, я слушаю, и тоже я писаю. И вот после я повторю уроки. Это уроки. И вот отлично, это уроки на преподавательный натив, преподаватель русский. И вот преподаватель русский. И вот второй метод. Второй метод это второй метод. Я пускаю слова, что tu я не понимаю. И вот я пускаю на словарь, и тоже словарь, что tu я покупал, и тоже словарь на телефон. И вот я пускаю это, и я пишу это слово на другой тетрадь или на другой странице. И вот я писаю слово, и тоже я писаю слово, и тоже дефиниция. И ее дефиниция. И вот тоже на второй метод на второй метод я игру на мой телефон пример игру слова пример игру слову или тоже другой игру на аппликацию. Может быть, я могу сказать как. И вот
этап второй, когда я найти слово, что то я не понимал, я пускаю на словарь и тоже я пишу на моя тетрадь. Вот третий метод это задание. Я, сделаю задание. Я сделаю задание на моей книге, и тоже на моей книге. И вот я сделаю задание, и тоже я пытаюсь говорить. И вот я сделаю задание, я умею, и тоже я пытаюсь говорить. И вот это третий метод. И вот я повторю я повторю одной метод. Это я пускаю видео на YouTube, видео на уроки. И вот когда я найти это видео, я пишу на тетрадь. И вот я повторю каждый день. И вот второй метод, когда я пускаю слова, что-то я не понимал, и вот я пускаю на словарь, или тоже словарь книги, или тоже словарь на телефон. И когда я найти дефиницию, я пишу на моя тетрадь, на другой тетрадь. И вот и тоже я игру на интернете, игру русский. И вот когда я найти слово, что-то я не понимал, я пускаю на интернете, и вот я тоже напишу на моя тетрадь. И для кончить, третий метод это я сделаю задание на книге, и тоже я умею задание, и я пытаюсь говорить язык русский на моем канале. Если мы хотим изучать, мы совершаем ошибки. И вот прошу прощения, потому что я уверен, что я сделаю большие ошибки, но это не проблема, потому что у меня дебютант на этот язык, но я пытаюсь говорить, или я буду сделаю прогрессия, это уверен, я буду сделаю прогрессия, уверен, и тоже это как когда мы хотим учиться, потому что я иду чуть-чуть для прогрессии. И вот я скажу пока, это кончит на моя видео, на моем канале. Если мы хотим изучать, мы совершаем ошибки. И вот напишите меня на комментариях и сказать мне, где мои ошибки, или тоже где моя прогрессия. И тоже кликните на бутон абонировать и пойдем со мной на эту авантюру, потому что я люблю, я буду любить, когда у меня много человек, что они видят меня. И вот я скажу пока, спасибо и поехали, потому что это кончит на моя видео. И вот я скажу до свидания, пока, поехали и спасибо.